сказать вам пару слов, что ремонтировать BMW e34 не так уж и сложно. Покажите ваши руки, мадемуазель. Да. Мужики, блядь, не могут ничего. А ты кто такой? Давай, до свидания. Эй, ты кто такой? Давай, до свидания. Снимай. У нас тут все катастрофически, блядь. И если бы немцы это увидели, у них бы случился инфаркт. Ну это Russian тюнинг, нахуй. Тут уже под колхозили все, что только можно. Че ты меня снимаешь так близко? Нам надо доехать до сервиса, и ни одна мразь не может отвезти нас на трассу, поэтому мы сейчас поедем сами. У нас есть новый патрубок, но его поставить мы точно не сможем. Мы сейчас сделаем самодельную хуйню, поедем на ней в сервис. Вот. А Кристина как старый дед, короче, сигарета во рту, ковыряется в машине. Вася, отвечаю. What's ёбаный в And рот. go. А это наш проклятый район, который мы ненавидим. Смотрите, сколько здесь палатки, армянские палатки. Палатки, дома, горка. Армяне захватили весь мир. Армяне захватили мир. Мы их не любим. Нет, мы их любим, но не всех. Вот Армяне еще один. захватили мир. Вот явный представитель Армении. Мы только что говорили в камеру, что мы не любим армян, потому что они захватили весь мир. Да? Чего прячешься? Сижу в фиге. А этот господин работает в главном шиномонтаже армянской территории Соколиной горы. Он просто космос. Я вот... Что, резину опять убила, да? Резину искать, по-другому ты убила. Если нужна резина, обращайтесь к этому человеку. Приезжайте к нам на Бориса реклама. Жигуленкова. Это лучший шиномонтажник. Нехуй делать. Века. Армяне рулас. Дорогой. Ты кто такой? Давай, до свидания. Привет. Блять, как эту хуйню теперь здесь установить? Засунуть ее куда-нибудь. Куда, блядь, в пизду тебе засунуть? Ко мне не надо. Она тут теперь не помещается. Ебать, она очень-очень длинная и может обрубить здесь все нахуй. Оригинал ба 2 икса, ты ему отвечаю. Чего? Так что ты как старый дед или как старая ба ковыряешься в машине. Как будто это старая семерка или копейка, ты мне ковыряешься, короче. Блять, если так оставить, Итак, здесь не влезет воздушный фильтр. это был прямой эфир с 8-й Соколиной горы. И мы снова с вами.